Батарейка не запаслись. Вот это там делается на перший? Не знала, что ждет на следующем сюда. Если она идет назад, уже, ага, там у меня ветер, там у меня это, лобовая атака, мы таким урке. Все, да? Добрый день всем. Спасибо, что приехали. Значит, у нас есть Альфа, у нас есть клуб Белый Клык, у нас есть Бойка, Ефим, у нас есть Алькалин, Толик. Да, Толик? От Алькалина? От Алькалина есть Фион Плюс. Стас, тут вопрос. Давайте. У меня такая штука. Предмет будет перекладываться понятно? Или будет лежать в одной точке? Будет перекладываться. Укрыть. Два метра возвращающих выход за зону сигнализации, которая уже штрафуется. Уходите за эти два дерева, мы там накинем занавес. Вот, и оттуда наблюдайте за работой. На берегу два рыбака. Да, не могу. 44-й, но я свои не дам. Все. Начали стрелять в меня, влетело две овчарки.